самом деле жизнь гораздо больше, чем провальный тест, невыученный билет или грядущий большой экзамен. Жизнь про то, как решаешься на перемену места. Как после долгой разлуки обнимают изо всех сил. Или как со всех ног бегут встречать тебя на вокзале. Даже если ты не просил. Жизнь не про то, как однажды тебя предали. Не про то, чтобы доказывать всем свое счастье. Не про выслуженные чины, регалии и медали. Жизнь про то, чтобы не скрипеть от злобы, как дверные петли. Чтобы проснуться отпустившим, большим и ясным. Двигаться дальше, не бояться никаких преград. Жизнь про то, чтобы любить свое дело и преуспеть в нем. Не требуя ни признания, ни награды.